Следующий проект 3D кузня Добрый день, меня зовут Иван. Я представляю сегодня стартап, компании 3D Кузня. Вот. В чем идея нашего проекта? Это создание непосредственного предприятия, которое с помощью 3D-печати сможет печатать изделия из пластика, металла, воска и гипса для последующих эксплуатаций их там производства или же там любых других целях. Вот. Рынок, на который мы рассчитываем, это рынок Украины и также рынок непосредственно Европы. То есть, э... в основном это рынок это чем мы сейчас занимаемся? То есть сейчас бизнес уже немножко работает. Мы занимаемся в данный момент созданием 3D презентаций и 3D-видеороликов и непосредственно печатью и гипсом. То есть у нас нет своего оборудования, мы сейчас работаем как непосредственно посредники, то есть перепродаем. И в дальнейшем мы хотим выйти на чуть другой рынок мы хотим заниматься производством металлических и э, титановых изделий и э, как бы считаем это очень перспективным так как производство в нашей стране э, очень на э, про, очень на плохом уровне то есть все еще многие оборудование советское с помощью наших технологий мы имеем возможность за короткое время и за малые деньги обогреть непосредственно всю металлургию Украины и как бы вывести уровень на, вывести производство наше на новый уровень то есть у нас в данной технологии нуждаются непосредственно как бы предприятия Украины вот. здесь я непосредственно сделал инфографику это основные наши клиенты то есть там есть целые перечни продукции, которые нам можно будет изготавливать с помощью 3D-печати, и как бы самые основные и лакомые кусочки, это у нас здесь расписано. Ну вот это непосредственное наше направление – это 3D-печать, это 3D-печать непосредственно то, что я говорил металлом, пластиком, которые будут использоваться дальше в производстве. 3D-сканирование. 3D-сканирование нужно тоже очень многим э, отраслям, например, э, запечатлеть какую-то свадьбу, можно отсканировать людей, грубо говоря, жениха и невесту, и отпечатать это в воске. И это сохранить на долгую память. Тоже очень интересный один из рынков основные наши конкуренты на рынке Украины и России – это три компании, которые занимаются э, печать, э, изготовлением матриц, изготовлением там, изделий. Э, Их э, недостатки наши преимущества перед ними – это э, они очень долго делают изделия, очень долго, и у них очень большая цена изделий. Из-за э, штампов, которые там будет. То есть сделали мы полностью бизнес-план, просчитали, сколько будет стоить, себестоимость, какая стоимость оборудования, э, вывели, э, какой рынок у нас в Украине преимущественный, то есть сколько можно на нем заработать, объем рынка. И э, учитывая тенденции сегодняшние, то, что у нас Украина очень нуждается как бы, в повышении качества нашей продукции, метал, э, металла, и особенно на Укроборонпром увеличивая количество заказов, то считаем нашу технологию, наш бизнес вообще очень перспективный в Украине. Дальше непосредственно как бы, э, мы хотим э, отдать инвестору 40% от нашего бизнеса, то, то, то есть контрольный пакет оставит за собой э, инвестиции, как вы понимаете достаточно большие, вот это больше 2 миллионов долларов, и э, прибыльность проекта получается у нас 17, 17 месяцев в окупности, то есть 5% у нас ЕРФ каждый месяц. И вот основная это команда наша, то есть это непосредственно я, как, как руководитель проекта, имеющий уже опыт работы в, на руководящих должностях по проектах, и второй продавец, и непосредственно как бы, 3D-аниматор и художник. Есть еще непосредственно там у нас и команда, которая там более низшего уровня, но уже как бы здесь не расписан. И все. Это у нас 4 с чем-то, это был как бы слайд, там где уже окупность продукта, то есть за 3 года работы получается чистая прибыль 4 миллиона. Да, Я, да, да. У нас просто есть несколько вариантов вложений, то есть при 4 миллионах вложениях, то есть инвестиции бизнес приносит 9 миллионов долларов за 3 года окупаемости. То есть там получается около 5 миллионов у нас чистой прибыли. Которые... Сейчас, сейчас мы работаем на рынке э, как в печати 3D моделей из гипса и пиксельной У нас заказов э, не так много, как хотелось. Но по сути где-то тысячу долларов в месяц как бы работники имеют. Да, вы правы. Мы хотим просто перейти в другой сегмент рынка. Мы хотим перейти в сегмент рынка производства металла. То есть сейчас мы делаем просто как бы рекламные изделия для строительных компаний, которые делают свои макеты и там своим инвесторам хотят продать квартиру непосредственно видеорекламу и такой макетик. А хотим перейти в новый разряд, разряд производства металлов, производства э, изделий из металла, которые любой человек может даже сделать свою машину. Он захотел сделать там маленький автомобиль, подарить родственникам, какой он там придумал себе, он сделал 3D-модель, и мы же ему можем из металла их и сделать. Комментарий